Всем привет, дорогие друзья и подписчики моего канала. С вами я, Нутелла, и сегодня я вам покажу, как делать пиццу в микроволновке. Для этого нам понадобится хлеб. Надо его раскрошить вот так вот. Вот так вот, да. А потом нам нужно яйцо. Одно яйцо. Добавите 2, будет яичница. Так, не делайте как я. Я просто сам рукожоп, не удивляйтесь. Так, а потом это все размешиваем. Руками, конечно. А чем еще? Размешиваем. И должно быть, что каждый кусочек хлеба должен пропитаться. Ну, не пропитаться. Короче, было обмокано яйцом. Как это странно прозвучало. Так. Вот так. Вот, все. Ставим как-то вот так. Как тесто в пицце. Еще для этого нам понадобится майонез и кетчуп. Как у меня дома сейчас кетчупа нету, я буду делать только с майонезом. Еще для этого нам понадобится колбаса, тарелка и нож. Да, не удивляй. Так. Угу. Как я сейчас майонез буду ложить? И руками же. Сейчас помою руки. Ненавижу делать, просто извиняюсь. И нет второго человека, который снимает. Все помыл. Теперь нужно нарезать колбасу, как вы режете в обычную пиццу. Только поменьше, конечно. Так. Всю колбасочку открываем. Конечно, не все, но... Так. Режем примерно 2 кусочка. А мне и одного хватает. Потому что я рукожопой нарезала огромный кусок. Так, а теперь режем как можем. То есть я вот так полосками нарежу. А потом вот так вот у меня получилось. Ай, что такой рукожоп сегодня? Так, вот так, а потом прям посередине делаем 2 надреза. А теперь раскрашиваем это все на нашу пиццу. Пицца, на английском пицца. Так, вот так. А теперь нам надо было сначала мазать майонез. Какой же я идиот. Так. Теперь берем. Какой же я идиот, да? Подготовил прямо все. Я прям молодец. Так. Еще нам понадобится ложечка майонеза. Или сколько вам надо. Не переборщите с майонезом. А то получится очень вкусно. И можем майонез именно по центру. И вот так у нас получается. И в микроволновку на 3 минуты. И одеваем пакет, чтобы в микроволновку не входит. Вот такой вот пакетик одеваем. Да, открывайте туда. Вот я тебе сказал. Ладно, а потом, смотреть, ложим вот так вот. И главное, не припечатывайте, а то она перегореет. И у нас должно получиться как-то вот так. Не как-то вот так, а вот так. И микроволновку на 3 минуты. Меньше. Да и вот, когда у моей пиццы уже приготовится, тогда я вернусь. Так, ребята, и тем временем у меня пицца приготовилась. Уже сейчас попробую ее достать. Ну, очень горячо. Сейчас попробую ее достать. Вот как жестко. Вот, кстати, ребята, вот наша пицца уже приготовилась. Я ее уже делала не раз, так что она получается очень вкусная. Советую всем печь эту пиццу в микроволновке на 2 минуты в пакете. А без пакета на 3 минуты. Так.
Да, и ребята, если вам понравился ролик, поставьте лайк, подпишитесь на канал. Всем удачи, всем пока. Пока.